Спасибо за то, что вы есть. Спасибо за то, что вы здесь, сегодня, сейчас и всегда. И мы не подвластны годам. Неважно, кому сколько лет. Неважно, кому сколько бед всей жизни пришлось пережить. Но мы не устали дружить. Дружить – это значит любить. Дружить – это значит скорбить, коль друга постигла беда. Не бросят друзья никогда. Подлечат, накормят, нальют. И в доме покой и уют помогут душе обрести. Помогут полы подмести, цветы на окошке полить, рагу на плите посолить. В стаканы нальют самогон, и доброе слово вдогон, как выдадут. Только держись. Вот это, друзья мои, жизнь. С друзьями беда не беда. Так было, так будет всегда. Браво. Спасибо.